Дорогие мои, доброй тихой ночи. Проходите ближе к огню. Плед к плечам, чашка в ладонях, свет мягче. Сегодня у камина долгий путь на север, туда, где между болотами и скальными гребнями стоит странная гора, как будто вставшая на цыпочки к небу. Ваттаваара. Гора Ворота. Лестница в никуда. Мы не будем спешить и не станем спорить. Просто посидим, послушаем, как шепчет камень, как помнит вода, как деревья иногда учатся языку ветра, а люди — осторожности. И прежде чем начнем, маленькая просьба к дому — поддержать огонь просто, подписаться на канал, у камина с Северином, нажать на колокольчик. В шумном мире это как повесить у двери фонарик. Всегда легче найти дорогу обратно. Сделайте вдох и выдох чуть длиннее. Представьте Северную Карелию. Озера как зеркала, болота как блестящие ткани, редкие деревни по кромке воды и далеко-далеко в глубине гряда, вытянутая с севера на юг, с разломами как тонкие шрамы и плоской вершиной, на которой время любит останавливаться. Самая высокая точка западно-карельской возвышенности всего 417 метров. Смешно для гор, но не для этих мест, где горизонт обычно держится низко, как туман на рассвете. К горе не так просто добраться. Реки и болота держат ее на расстоянии человеческого шага. Ближайшие поселки — Суккозеро и Гемолы, и от них еще 30-40 километров заброшенных дорог и лесных просек. Но кто однажды поднимался на плато, тот помнит не высоту, рисунок, ровные плоскости кварцита, резкие трещины, как будто большой тихий инструмент раскололи пополам и оставили сушить на ветру. Если верить геологам, около 9000 лет назад здесь случилось сильное землетрясение. Мягкие породы просели, а крепкий скальный каркас остался. В центре образовалась чаша, природный амфитеатр с маленькими озерами между каменными ступенями. С тех пор вода, лед и ветер доводили форму до сегодняшней ясности. Гряда трещин, стенки, почти отполированные морозом, и много камня, очень много. Но не просто россыпь, повсюду валуны, как будто выставленные на легких ножках из мелких камней сотни и сотни сейдов. Так зовут культовые камни северных народов. На вершине, говорят, их около 1516 сотен. От маленьких до 3-тонных, поставленных на подпорки и стоящих группами по 2-6, вдоль бровок старых берегов и у краев обрывов. Кто их поставил? Когда? Зачем? Версий много. Одни говорят, работа льда и воды. Валун отточен ледником, под ним вымыла мелочь. Он и застыл на ножках, как случайная архитектура природы. Другие, что здесь древний культовый комплекс саамов. Приносили дары, разговаривали с ветром, складывали камни так, как складывают молитву. И есть у камней имена. Укко — громовержец карело-финской мифологии. Дракон, орел, инопланетянин — так их прозвали те, кто видел в них характер. Науки здесь еще тесновато. Серьезные исследования шли рывками, и часть загадок остается загадками, как положено на севере. Огонь потрескивает. Давайте его послушаем. Ваттаваара — не только камень, но и лес. Сосны — низкие, будто привыкшие к ветру. Березы иногда затянуты в узлы, как ленточки на пальце, чтобы что-то не забыть. Говорят, в 2006 году гроза принесла пожар. Ветер и огонь прошли по верхам, и на плато остался мертвый лес. Почерневшие стволы с белыми глазами сучьев, тягучие, странные силуэты, от которых становится тихо. Даже те, кто не верит в аномалии, здесь ходят медленнее. Воздух плотнее, звуки короче, тени у камней, как страницы на ветру. А местные экскурсоводы говорят по делу. Костры разводить нельзя, палатки ставить только в разрешенных местах. Камни не трогать. Место охраняется как природный памятник. В северных местах путешественник всегда гость. Сделайте небольшой жест. Посмотрите вокруг и назовите 3 вещи. Пламя, вода, огонь. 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 Пламя, вода
край чашки, тень на стене. 3 звука: треск полена, дыхание дома, шорох ткани. 3 ощущения: тепло ладоней, тяжесть ступней, мягкость пледа. Это наш маленький способ идти по камням честно. Шаг, пауза, взгляд. На плато он пригодится. Есть на вершине и другая странность — лестница. В скале 13 ступеней, выдранных из камня самой формой, как будто кто-то шел к небу, да передумал. Ступени упираются в короткий обрыв. И дальше небо и ветер. Ее называют лестницей в небо или лестницей в никуда, потому что после последней ступени нет ни площадки, ни двери, только горизонт и северная тишина. Геолог скажет: кварцит любит трескаться ровными пластами. Вода и мороз делают свое. Вот и ступени. Паломник скажет: здесь просили, и здесь отвечали. Иногда тишиной. А путник, который давно учится у севера, только снимет шапку. Гора любит истории. Кто-то говорит, что приборы здесь шалят, часы останавливаются, фотоаппарат внезапно забит снимками, а компас будто думает о своем, и стрелка тоскует в стороне. Кто-то помнит осень 1988-го. Над горой будто летела эскадрилья огней, меняя порядок, исчезая и снова собираясь. Свидетелей было много, но доказательств мало. Север редко оставляет квитанции за чудеса. Лесные озера маленькие, круглые, как зеркальца для разговора. В одном находили много фосфора на дне. Кто-то скажет: жертвоприношение? Кто-то: естественные процессы. И обе правды у огня могут сидеть рядом, не толкаясь локтями. Гора живет без необходимости убеждать. Она просто есть. Здесь важно не забывать простые правила. Сообщить тем, кто ждет, маршрут и время возврата. Не разбирать камни, не строить новых сейдов. У севера своя расстановка. Не разводить огонь, где нельзя. И уметь останавливаться, если ветер встал стеной, а туман стал чужим. На старых тропах выживают те, кто умеют считать до 7 и смотреть в круг собственного шага. Шаг, пауза, взгляд, вдох, выдох, слушание, решение. В тех краях это не мистика, это ремесло жизни. Мы с вами у камина, но у каждого внутри есть маленькое плато, где камни стоят на ножках, а память складывает собственные сейды. Иногда это имена, иногда это запахи, иногда голоса. И у каждого своя лестница в небо. Начинались ступени уверенно, а на 13-й прозрачная дверь, через которую можно только смотреть. Знать, что такие двери есть, уже подарок. Давайте немного пройдем по маршруту, так будто готовим ночной сценарий пути. Утро в Пудоже или Петрозаводске, ранний выезд к Гималам, дальше грунтовки, просеки, колеи. Машины ниже просвета оставляют у карьера и идут пешком. Лес, кочки мха, первый валун на ножках, и вдруг плато. Свет открылся, воздух стал тоньше. На высокой точке группы камней, как если бы кто-то расставлял мысль по полочкам. По краям чаша амфитеатра, внизу блестит озерцо, и кажется, что это и есть зеркало, в которое смотрится небо. И где-то среди этого лестница. Не забудьте сидеть. В таких местах самое смелое — присесть и помолчать. Сделаем маленькую практику 7 тихих ступеней. Она пригодится на камне и в городе. 1 — вдох, почувствовать прохладу в носу. 2 — выдох, длиннее, чем вдох. 3 — увидеть 3 вещи. 4 — услышать 2 звука. 5 — назвать одно ощущение в теле. 6 — шепотом сказать «Я здесь». 7 — чуть улыбнуться. Это то, что помогает не исчезнуть, когда горы говорят тише обычного. У камня есть язык. Ровная плоскость кварцита — это про силу, трещина, про память о давнем толчке, сейд, про баланс, о котором думаешь только когда его теряешь. На плато много усталых деревьев. Их скручивало ветром и морозом, и в их силуэтах легко увидеть и ведьмин лес,
и язык огня? Но ботаник скажет, что так растут деревья после повреждений и пожаров. И правда не отменяет образ, а образ не отменяет правду. В северных местах обе речи уместны, пока в них есть уважение. Люди иногда спрашивают, что это за ворота? Гороворота не потому, что там кто-то с ключами. В воротах, потому что за этой линией начинаются другие отношения. С маршрутом, с тишиной, с собой. Туда приходят за просьбой, за ответом, иногда за прощением. Сейды не отвечают словами, но умеют ставить вопросы так, что потом легче жить. Если повезет, ветер отнесет ненужный шум, а лестница в небо напомнит простое. Не всякая лестница про высоту, иногда про меру. Есть еще аккуратные факты для любопытных картографов внутри нас. Плато около 6 км, вытянутое примерно на 7 км, сложено древними кварцитами и кварцитопесчаниками. Район входит в западное крыло Янгозерского синклинория. Так геологи называют крупные структуры Карельского кротона. Камни в большинстве окатанные валуны, но оригинальные положения крупных глыб встречаются, и именно они больше всего будоражат, рука ли человека, лед ли или совместная работа веками. Официальный статус охраны, как у памятника природы, а значит, здесь действует правило: не жечь, не ломать, не чертить. Север не любит автографов поверх его почерка. И если вдруг захочется зарыдать от красоты, лучше сделать шаг в сторону и дать себе время. На плато много тихих точек, где можно плакать и говорить «спасибо», не смущая лис и ветер. Сделаем еще одну короткую вставку дороги. Иногда туристы путают Ватаваару со «Смерть горой» неподалеку. Там другой трагический сюжет. Военные годы, бригада, память о погибших. Но это другая глава и другой ритуал. На самой Ваттавааре больше вопросов, чем ответов. И это правильно. Не всякое место создано для точек, некоторые — для многоточий. А теперь теплый человеческий угол. Представьте костыль, на который опирается внимание. Запах можжевельника для спокойствия, чай из термоса для тепла, шершавая кружка, чтобы рука не забывала, где здесь. Такие мелочи — наш личный сейд. Мелкий камушек под большим, на котором держится день. Без этих ножек большие вещи падают. В городе то же самое. Один длинный разговор без телефона, одна прогулка без навигатора, одна страница бумажной книги. Этого достаточно, чтобы вернуть опору. Север учит простому. Маленькие верные камни держат большие. Пора немного помолчать. Слушайте, как работает огонь. Берет сухую щепу и превращает ее в свет. Прекрасная профессия. Если хотите, сделаем мини-обряд для памяти о плато. Подтянуть плед к плечам. Посмотреть на пламя, 3 вдоха, шепотом, дом, тепло, свой путь. Вспомнить лестницу и не требовать ответа. Дать ей быть. Гора, говорят, иногда не пускает. Это когда с вечера не договорились с собой. Бывает, что на развилке просеки чувствуешь. Лучше вернуться. И это не поражение, это дружба с севером. Гора пускает, когда человек приходит с пустыми руками. Пустые руки — это не про бедность. Это про готовность взять ровно то, что дадут. Тишину, ветер, камень. Если когда-нибудь соберетесь туда, у нас с вами будет общий код. Шаг, пауза, взгляд, вдох, выдох, слушание, решение. Он пригодится и на лестнице, и у сейда с именем, и у озерца в чаше амфитеатра. И если вдруг ночью на стоянке покажется, что камни шепчут, не спорьте, они и так знают, что вы слышите. Просто закутайтесь потеплее и положите руку на сердце. 5 ударов. Я здесь. Этого достаточно для любой мистики. Дорогие мои, долгий северный разговор. Подошел к тому месту, где слова сами хотят лечь тихо, как мох на камне. Ваттаваара останется собой,
геологическим памятником с чашей землетрясения и плоскостями кварцита, местом сейдов и древних ритуалов, горой-воротами, где сегодня лучше не жечь костров, не двигать камней и уважать правила охраняемой территории. Она останется лестницей в никуда, которую каждый увидит своим взглядом. А мы останемся у камина с мягким светом, с терпеливым воздухом, с простой практикой не исчезать среди шумов. Перед тем, как погасить свет, наш общий лист практика. Он короткий, но держит, как ножки под валуном. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя. 3 вдоха, выдох длиннее. Назовите шепотом одно зерно этой истории, которое берете с собой. Положите ладонь на сердце. 5 ударов «Я здесь». Произнесите: дом, тепло, свой путь. Если эта ночь стала теплее на Полтона, если лестница в небо внутри перестала пугать и стала приглашать, поддержите дом у камина простым, важным жестом. Подпишитесь на канал «У камина с Северином». Поставьте колокольчик. Это наш северный фонарик у двери. Наш сейт на ножках. Маленькая вещь, на которой держатся большие встречи. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом. Тепло. Свой путь. Дорогие мои, раз уж угли держат ровное дыхание, давайте не спешить расходиться и продолжим. Как продолжают тихую прогулку, когда тропа вдруг открывает еще один вид. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Наша дорога все там же, между северным камнем и домашним теплом, между лестницей в небо и ступеньками внутрь себя. Есть одна невидимая часть любой горы — путь назад. Мы редко о нем говорим, будто возврат — это меньшее, чем восхождение. Но у севера другие правила. Вернуться — это тоже вершина. На Ваттавааре путь назад начинается с того, как человек смотрит на плечи своих спутников. Если там усталость, значит, идем медленнее. Если там тишина, даем тишине вести. И даже если идешь один, у тебя все равно есть спутник. Та часть тебя, которая помнит дом. Ее голос не громкий, но настойчивый. Сделай паузу, посмотри, куда ставишь ногу, попей воды. Этот голос и есть личный проводник по лестнице, у которой нет поручней. Иногда на плато поднимается мгновенный ветер, как будто кто-то открывает огромную дверь и закрывает ее снова. В такие секунды особенно ясно, что лестницы бывают 2 видов. Одни зовут наверх для чувства высоты, другие — для чувства меры. Лестница в никуда из тех, что про меру. Она показывает, как важно вовремя остановиться. Не потому что нельзя, а потому что достаточно. Умение сказать «достаточно» — это редкая северная доблесть. После нее обычно дышится легче, а память перестает требовать доказательств и начинает благодарить. Давайте на минуту сядем мысленно на одном из плоских камней и сделаем тихую практику пути вниз. 7 простых узелков, чтобы ничего не распалось. Раз. Вдох. Почувствовать прохладу на крыльях носа. 2. Выдох длиннее, чем вдох. 3. Назвать 3 опоры вокруг. Камень, небо, воздух. 4. Назвать одну внутреннюю опору, намерение вернуться. 5. Ощутить вес тела, меня держит. 6. Шепнуть «я здесь». 7. Чуть улыбнуться, как знак, что дорога принята. Север любит знаки, но еще больше — терпение. У терпения, как у хорошей куртки, есть капюшон. Он закрывает лишний шум. Ветер оставляет нас в покое, когда видит, что мы умеем идти без спешки. Еще одна мягкая правда Ваттаваары. У каждой истории здесь есть и каменная, и воздушная сторона. Каменная — про геологию, про древний толчок, про кварцит, про воды, что выедают ступени. Воздушная — про имена, которые люди давали валунам и тропам, про огни, что виделись над плато, про шепоты, которые слышались у чаши. Оба языка живут рядом, не споря. Можно сидеть на камне, считающем 9000 зим, и думать о том, как трескался слой за слоем. А можно
слушать, как уходит лишнее из головы, будто туман растворяет все громкое, оставляя только простое. Дышу, вижу, благодарю. Хорошо уметь держать оба языка в одном сердце. Бывает, спускаясь, человек вдруг понимает, что лестница в небо осталась не только там, на плато, но и здесь, внутри. Внутренняя лестница — это 7 привычек, на которых держится тихая жизнь. Первая — здороваться с местом. Вторая — идти в круге собственного шага. Третья — слушать тех, кто рядом, прежде чем спрашивать «почему?». Четвертая — уметь вернуться. Пятая — закрывать день благодарностью. Шестая — не требовать от тайны отчета. Седьмая — беречь огонь. Если эти ступени под ногами, любая высота становится квартирой, где не дует. Внизу лес встречает иначе. Шелест мха, как мягкий ковер прихожей. Птичьи голоса возвращаются, как соседские новости. И дорога, по которой шли утром, узнается, будто дом открыл двери. На таких обратных тропах удобно повторять короткий рефрен, как пароль обратно к себе. Дом, тепло, свой путь. Эти 3 слова работают лучше навигатора в местах, где сеть пропадает, а сердце нет. Давайте заглянем еще на один уступ. К людям, которые живут рядом с горой. У них нет привычки спорить с камнем. Они знают, сейды не любят перестановок. Костров в сухой сезон нельзя. Мусор, как обида дому, громкие голоса, чужой язык для птиц. У этих правил простая цель, чтобы внукам было что слышать. В мире, где столько громких объяснений, сохранение тишины — самая трудная и нужная работа. Иногда путники оставляют на плато маленькие ленты желаний. Север молчит, но очень внимателен. Он не выполняет просьбы по списку. Он делает так, чтобы человек понял, где ему лучше стать мягче, а где крепче. Ветер часто забирает лишнее, камень учит держаться, вода напоминать себе пить и жить. И этого хватает, чтобы желание перестало быть планом и стало дорогой. Мы с вами у камина, и наш север здесь, в терпеливом огне, в мокром ободке кружки, в мягкости пледа, в тишине, которую мы не торопим. В каждом вечере есть своя маленькая Ваттаваара, место, где можно подняться на пару ступеней и вовремя остановиться, чтобы увидеть дальше не глазами, а сердцем. Когда такое случается, день крепнет. Сделаем еще один короткий обряд — возврат из горы. Он устроит все по местам. Подтянуть плед к плечам. Посмотреть на пламя. 3 вдоха, выдох длиннее. Назвать шепотом одно зерно этой ночи, которое берем с собой. Положить ладонь на сердце. 5 ударов я здесь. Прошептать: дом, тепло, свой путь. И, дорогие мои, чтобы наш дом у камина продолжал светить в северных сумерках, и чтобы дорога к нему не терялась в лентах и делах, поддержите огонь простым важным жестом. Подпишитесь на канал «У камина с Северином», нажмите колокольчик, поделитесь этим вечером с тем, кому сейчас нужна тихая лестница к себе. Так у нас всегда будет фонарик у двери, сейд на ножках, и место, где не исчезает главное. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, огонь все еще держит ровный тихий жар, значит, ночь готова принять еще немного пути, и Ваттаваара готова прошептать пару слов тем, кто сидит близко к пламени и не торопит ответы. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Давайте продолжим. Мягко, как ступаем по камню, где каждую паузу слышно. Есть у этой горы особая воспитательная сила. Она умеет учить простым вещам без назидания. Например, как слышать расстояние. Там наверху слышно не только близко-далеко, а разные оттенки между. Как шорох ветра идет слоем вдоль каменной кромки, как вода в чаше амфитеатра отвечает на небо едва заметным звоном, как тишина после собственного шага докатывается до кустов,
и возвращается обратно чуть глуше. После таких уроков в городе начинаешь слышать паузы в речи друга, тонкие переливы в «алло», оттенки «сейчас могу» и «сейчас не в силах». Гора учит не громкости, а слуху. Лестницу в никуда вспоминаешь потом чаще всего не глазами, а кожей. Она не пугает, она останавливает с уважением. Есть ступени для гордости и есть ступени для меры. Это из вторых. Понимаешь? Не всякое выше им правильно, и не всякое дальше мудро. Иногда достаточно и есть тот самый следующий шаг. И словно кто-то чуть касанием разворачивает лицо. Смотри не туда, где можно, а туда, где нужно. Чуть в стороне от привычных троп у каждого находится свой маленький сейд, камень на ножках, который вдруг становится разговорчивым. Ни словами нет. Просто становишься рядом и вдруг начинаешь перечислять без спешки то, что давно назрело. Нужно дозвониться отцу, надо вернуть книгу, надо перестать ловить чужие огни, надо спать до полночи хотя бы пару дней. И гора кивает ветром. Видишь, и надо. Это не кнут, а тропинка. Пройдешь, и станет легче. Мы часто думаем, что решения рождаются в шуме, а они, оказывается, любят прохладу, ровный камень, минимализм горизонта и молчание, в котором слышно сердце. Иногда на плато налетает прозрачный туман, как чистая ткань между нами и миром. И вдруг исчезают лишние картинки. Остается несколько линий. Темная кромка сосен, белые глаза сухих стволов, неяркая полоска дальнего озера и ровный гребень камня. И в душе происходит то же. Из сотни несрочных дел остается 3. Из 10 тревог — 1, а иногда и она растворяется. Хорошо бы уметь устраивать такие туманы и дома, складывать лишнее в сторону, оставляя только то, что несет. Накрыть вечер пледом, как плата накрывает легкий дымок, и сказать: «Сегодня мне нужны тишина, вода и одно письмо. Остальное — завтра». Это и есть домашняя версия северной погоды. Есть у севера и чувство юмора, тихое, доброе. То ступишь на кочку, думая, что это камень, а она пружинит. То пойдешь по тропе уверенно, а звериная тропа заведет тебя к воде, где вдруг очень хочется молчать. То оглянешься на инопланетянина, валун с кривой улыбкой, и эта улыбка запросто окажется твоей собственной. Мы становимся похожи на камни, на сосны, на воду, и в этом нет ничего мистического. Просто мир отзеркаливает нас благожелательно, если мы пришли с пустыми руками. Пора, как это у нас водится, связать еще один маленький узелок, 3 веревочки дороги, чтобы не распустилось до утра. Веревочка взгляда. Удержать взгляд на одном предмете 20 секунд. Пламя, грань чашки, шов пледа. Веревочка слуха. Услышать 2 самых тихих звука комнаты, дальний щелчок и дыхание дома. Веревочка тела. Почувствовать одну опору. Спинку кресла, тяжесть ступней, тепло ладони. Связав, говорим шепотом: «Я здесь». И этого достаточно, чтобы любая лестница внутри перестала быть в никуда. А еще горы напоминают про благодарность, как ремесло. На обратном пути хорошо проговаривать вслух, пусть даже про себя. Спасибо ветру, что не сбил, спасибо камню, что держал, спасибо воде, что была неподалеку, спасибо голосу, который сказал «достаточно». Когда благодаришь геометрию мира, в геометрии дел тоже становится меньше острых углов. Вернувшись к огню, чувствуешь, как мир замыкается. Северная прохлада и домашнее тепло, как 2 замка на одной двери. И здесь, у камина, уже проще заметить, как в городской жизни появляются сейды, маленькие опоры. 1 честная привычка, 1 длинный разговор, 1 прогулка без навигатора, 1 вечер без новостей. На этих ножках держится большой валун дня, и он уже не заваливается на сторону. Сделаем наш любимый короткий обряд закрепления, как печать на письме севера.
Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя. 3 вдоха, выдох длиннее. Назовите шепотом одно зерно этой ночи, то, что хочется унести. Положите ладонь на сердце. 5 ударов я здесь. Прошепчите. Дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, если это спокойное продолжение сделало ночь мягче хотя бы на полтона, если лестница внутри перестала пугать и стала приглашать, если появилось желание идти в круге собственного шага, поддержите наш дом у камина простым важным жестом. Подпишитесь на канал «У камина с Северином». Нажмите колокольчик, поделитесь этим огнем с тем, кому сейчас нужна тихая дорога. Так у нас всегда будет фонарик у двери, сейт на ножках и место, где не исчезает главное, пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, огонь все еще дышит ровно, теплым боком прижимаясь к ночи. Значит, можно остаться еще на чуть-чуть и доплести наш северный узор до мягкого края. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Дом рядом, он держит паузы, а паузы держат нас. Есть на любом пути тихий отворот, место, где дорога как будто проверяет, действительно ли нужно дальше или уже достаточно. На Ваттавааре такие места, у чаш с водой, на ровных кварцитовых плитах и у валунов, поставленных на ножки. Там хорошо говорить шепотом. Шепотом лучше слышно смысл. Он ведь не любит конкурировать с громкими голосами. Иногда в этом шепоте сами собой складываются короткие обещания. Вернуться к одному важному человеку. Наконец-то дописать письмо. Позвонить туда, где давно тишина. Оставить тяжелую мысль на камне и уйти без нее. Север. Не волшебник. Он просто отличный редактор. Стирает лишнее, оставляет нужное. Ветер на вершине учит странной арифметике. Отнимай, чтобы увеличилось. Отними спешку, прибавится ощущение времени. Отними шум, прибавится глубина звука. Отними желание доказать, прибавится доверие. И когда обратно приходишь к огню, уже знаешь, не каждую пустоту надо заполнять вещами. Иногда пустоте нужно дать форму, чашу, в которой тишина станет водой. Дом и есть такая чаша. Давайте на минутку устроим северный монтаж. Соберем день в 3 кадра, как это делают опытные путники. Первый кадр. Взгляд, грань камня, белые глаза сухих стволов, косая тень от облака. Второй. Звук, тонкий свист ветра, как нить. Дальний плеск, как запятая. Треск, сучка, как точка. Третий. Ощущение. Тяжелые, надежные ступни. Теплая ладонь на груди. Мягкость воздуха под языком при выдохе. Сложив кадры, скажем «Я здесь». И пусть этот монтаж запишется внутри, как наш личный северный фильм без титров. А теперь маленькое чудо, которое легко проверить. Если шепотом назвать 3 своих опоры — вода, земля, огонь, внимательность сама делает шаг вперед. Вода — глоток из чашки. Земля — тяжесть тела на кресле. Огонь — свет у камина. 3 простых камня, на которых держится мост через любую сумеречную долину. Мы чаще думаем, что нас удерживают сложные конструкции, планы, дедлайны, расписания, но на самом деле чаще удерживает простое — глоток, опора, свет. Иногда уносишь с горы один единственный взгляд. Лестница в небо, и над ней пустое, чистое пространство. Чем дольше на него смотришь, тем яснее понимаешь. Это не пустота, это свобода. Свобода — вовремя остановиться. Свобода — не отвечать каждому шуму из ленты. Свобода — дать тишине выполнить свою работу. И огонь у камина — лучший мастер этой работы. Он не спорит, он делает свет. Сделаем небольшой обряд закрепления, как печать на письме, чтобы дорога домой была ровной. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя. 3 вдоха. Выдох длиннее.
Назовите шепотом одно зерно этой ночи, которое хотите унести. Мера, тишина, опора, возврат. Положите ладонь на сердце, 5 ударов «Я здесь». Прошепчите. Дом, тепло, свой путь. Этот листик прост, но он работает, как ножки, под валуном, удерживает большой камень дня на месте. И напоследок, теплое человеческое. Пусть до следующей встречи у каждого будет свой маленький сейт. Привычка, которая поддержит. Для кого-то вечерняя страница бумажной книги. Для кого-то короткая прогулка без навигатора. Для кого-то один длинный разговор без параллельных окон. Маленькие верные камни держат большие мосты. Это северная мудрость, а мы ее переносим в дом. Если этот тихий кусочек истории сделал ночь мягче, хотя бы на полтона, если огонь стал ближе, а лестница внутри понятнее, поддержите наш общий дом у камина простым и важным жестом. Подпишитесь на канал «У камина с Северином», нажмите колокольчик, чтобы не потеряться в суете. И, если откликается, поделитесь этим огнем с тем, кому сейчас нужен ориентир. Так у нас всегда будет фонарик у двери, сейт на ножках и место, где не исчезает главное. Спокойной ночи. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом. Тепло. Свой путь.